тем, что я любила Изона. За тем, что ради него я обокрала родного отца, убила родного брата. все знали. В его честь. Шесть бочек откупорили перед отцом. Эфир фейерверки Гроздьями взлетают к небу. Какое известие ты мне принес? Иди плясать с девушками Каринфа. Танцуй всю ночь, пляши, пока хватит. Ладони, ты, кляча. Вчера я тоже хотела жить, но сегодня мне все равно. Игра, которую я веду, не для вас. что я сделала людям Карин. Разве я обокрала их птичники? Разве у них начался падеж скота? Но я тоже много убивал Медея. В завоеванных селениях, куда я врывался во главе своих пьяных солдат, я убивал и детей. Ты обломал свои когти, старые. Только сильный удар хорош. Видишь, медея разве что-нибудь изменится, если к тому же пролить немного ее крови? Кончай, сон, поди и скажи, Крион! В колхидском лесу, когда схватил меня на руки... Кто первый покинул семейное ложе, связавшее нас, по твоим словам, навечно? Я! даже наслаждение, которого ты мне уже не давал. Я помогла тебе убить его. Разве ты забыл тот вечер, когда я шепнула тебе, иди, он здесь, можешь схватить его? Похитил ты там вместе с золотом твоего отца, чтобы побыстрее, как золото, промотать. Я думал, что до конца дней своих буду видеть мир таким. <laughs> мир воплотился, что то отсюда шарить карабавленными руками. Хорошо в один прекрасный день начать думать, как думал твой отец. Все это приходит внезапно, с первой усталостью. Что тебе велят? Упоризверено что ли? Я здесь, среди вас. Не рассуждая, не подчиняясь логичным здравиям, я затаптываю, я горшу жалкие двери. Все, что хочет убивать сегодня ночью, это Медея. Медея, тебя и чистая, эта маленькая нежная Медея молчала во мне. Она была твоей настоящей женой. Погляди свою жену, прежде чем останешься один.